Метасов это Одна из тех легенд, которые делает из Харькова город. Митасов был человек такой э, знаменитый в то время, вот ну, конец 80-х, начало 90-х, он ходил много по городу, ну, естественно, таких людей, он был не единственным таким человеком. И, ну, это привлекало внимание, кого-то смешило, кого-то настораживало, но так или иначе, то есть, ну, как легенды вокруг стали обрастать даже еще при жизни. Ну, лично я с ним не был знаком, когда я был ребенком, в классе в пятом, я учился в лице искусств. вот и один раз мы, когда с друзьями убежали с уроков, мы увидели Метасова, э, ну как это было? Это был ноябрь месяц, вот холодно, и видели, значит, идет старичок, который такой мужчина пожилой, э, в шляпе, в трусах, вот и в туфлях. И вот он держит свой костюм, держит, держит его на рукаве, на вот так вот, на руке, и вот так вот смотрел в пол передвигается по Пушкинской снизу вверх. И мы вот тогда увидели, нас это Митасов, значит, и мы его там провожали таким восхищенным взглядом. Говорят, что он был ИТР, то есть инженерно-технический работник с высшим образованием. Говорят, что он то ли защитил даже кандидатскую диссертацию, то есть был кандидат наук. Хотя, с другой стороны, в связи с тем, что в его... В надписях постоянно слово ВАК встречалось, это Высшая аттестационная комиссия, да? вот, то есть такая версия о том, что он, как раз, не смог защитить, написал, но не смог защитить диссертацию, она была отклонена. И даже говорят, что в связи с этим, возможно, началось его да, психическое расстройство. Он все покрывал надписями. Да? Поэтому все вещи, те немногие, которые были на тот момент в квартире, они были испещрены надписями. Например, холодильник, не работающий, да? вот, был покрыт надписями снаружи и изнутри. Например, телевизор был разобран полностью, то есть из него вынуты детали разложены возле коробки, и коробка телевизора, и каждая деталь были покрыты граффити. Да? Все вокруг было покрыто граффити. Некоторые его надписи как будто бы имели иной смысл. Ну и в связи с этим вот кто-то даже видел э, в Метасове да, вот такого диссидентствующего человека. Проводником в этот мир Метасова для вообще-то, я бы сказал, всех харьковчан, ну так получилось. Стал известнейший художник и художник график да, Павел Маков. Вот он тогда был увлечен темой шрифтовых композиций, искал различные редкие шрифты. Вот. А, собственно говоря, то, что происходило в квартире Митасова, было видно уже с улицы. Вот, да, Были видны верхушки стен полностью покрытый граффити потолок, но это был для него материал, как бы рабочий. Он, он не работал с метасом, с его личностью, да? Для него это было, как выражаясь на английском, граффити, да? Вот и все. Потом уже, когда я учился в академии, метасового живых уже не было, а у нас было такое баловом чисто к его дому, вот, особенно первокурсников мы водили, смотрели на вот эти граффити, там вот со, со второго до, по-моему, пятого, то есть до четвертого этажа э, внешняя стена была расписана. Это было обязательное место посещения. И потом, когда его квартиру перебрили уже новые хозяева, вещи Митасова выбросили на улицу. Его надписи они формировали образ города на протяжении ну, 20 лет точно. Сейчас почти ничего не осталось. Вот последние надписи были на вот на доме 14, Капоновский перевод, буквально пару лет назад их закрыли, даже в прошлом году они еще были. Они сохранились, по-моему, просто под слоем утеплителя, пенопласта, там они есть, по идее. То есть, может, когда-нибудь при реконструкции, новой реконструкции этого дома они опять там появятся, эти надписи. Вот где-то еще по городу что-то осталось.